Я купил квартиру и начал делать в ней ремонт, но мне не давало покоя состояние подъезда на первом этаже. В это время в доме шла замена лифтов, и теплилась надежда, что после окончания работ подъезд приведут в порядок. Лифты поменяли, но подъезд стал выглядеть еще хуже. Было принято решение не ждать чуда, а сделать все за свой счет. Материалы остались от ремонта в квартире, да и рабочие как раз завершали свои работы. Они расшили все трещины и неровности, потом заштукатурили и зашпаклевали, краску заколеровал и купил во всем известном строительном гипермаркете. И как итог, вот такой бюджетный, но аккуратный подъезд. На работу и материалы было потрачено чуть меньше 50 тысяч рублей. Можно писать письма и ждать, а можно самим делать свою жизнь лучше.